Всем доброго времени суток. Вот снимал последний, это был 11-й ряд. Это вот этот, сделал 11-й, 12-й, 13-й. И здесь уже на 13-м ряду перекрывается портал очага. Формируется перекладина из двух уголков 50 на 50, длиной 800, и с двух сторон он закладывается кирпичами, изнутри шамотным, снаружи красным. Вот. Все делается под углом. Вон он угол. Стачивается. Шаг 3 сантиметра на каждом ряду, то есть выпускается на 3 сантиметра и скашивается. Но не это главное. Выяснено, чем пилится шамотный кирпич. Сейчас покажу. Поперепробовав очень много чего. Вот, например, алмазные диски разных производителей. Бибер, не знаю, Vortex Tool, Red Hole. Этот я даже, Катоп, не знаю какой. Попробовав сабельной пилой. Сабельная пила пилит очень медленно, но зато очень ровно и уверенно. Без всякой воды, без всего, но очень долго. Очень тяжело, но не это важное. Самое главное, что выяснено, что лучше всего пилится обычным диском по металлу. Он быстро горит, но пил от него более-менее ровный и хороший. Видно, что диск виляет, нагревается, все, но пилит очень быстро. И по цене получается абразивный диск, наверное, раз в 20 дешевле, чем вон та горсточка алмазных. Вот, а кирпичный пилится обычным абразивным диском, не абразивным, а алмазным диском. Вон он по камню. Это вот один диск, как его поставил, так вот эту всю кучу им перепилил. Вот, все, дальше буду выкладывать, тоже покажу, как формируется обратная сторона у камина, которая навстречу идет тому скосу, который сейчас делаем. Все, всем пока.